Что ж, как раз на выходе Дима и Митрофанова. Мы возвращаемся в Москву. Марина Москва, наш э, Митя. Просто для многих надежда действительно в этом весе. Дмитрий Митрофанов, который не подводил нас, в принципе. Не в прошлом сезоне он также имеет опыт выступлений за другую команду. Вот опять же, тот сезон 2011-2012, когда выступали только города он боксировал за мексиканцев и начал он с поражения, в принципе, свой путь в БСБ проиграл Майклу Таваресу. Потом уже в составе украинских атаманов он дважды этого паренька прибивал. Сначала в прошлом сезоне, а потом опять же в этом сезоне Дима Митрофанов выиграл, выигрывал у Тавареса и общий рекорд у него... 10 боев. Из них 8 побед и 2 поражения. Проиграл он также, кроме Товареса, в прошлом сезоне. Если помните, мы открывали сезон в Киеве против казахов. Проиграл также украинцу Сергею Деревянчу. Ну, вот, подвижный суперник, так, Митрофанова станет 2 сезона. Ну, а еще до... Чебутарьова, то він чемпіон Європи, він призер чемпіонату світу, тобто хлопець дуже і дуже серйозний, ну і це вагова категорія, не будемо забувати, до 75 кілограмів. Тут же удари дуже важкі і жорсткі. Тут же трапитись може що завгодно, а не будемо забувати, що Мітрофана називають не інакше як професор. Так, у ринзі Дуже він холоднокровно зазвичай проводить свої поєдинки. Вираховує суперника протягом декількох хвилин. І зазвичай протягом п'яти раундів вкрай складно поміняти тактику на окремо взяти двобій. Цим дуже часто Дмитро Фанов і брав свої перемоги в першу чергу. 25 років звернуло би увагу. сэр Артем Чебутарев, досвеченный боец да, также он э, был участником чемпионата мира в 2011 году в Баку но тогда он выбыл еще во втором бою нашим хорошим знакомым, Олег, думаю, ты такого помнишь, британец Энтони Огого. Ну, серьезно? Да. Опять же, это аматорский ринг, очень много знакомых лиц, в принципе, ребята между Знаешь, собой. зараз так у хитрого такого око смыкнулось. Да, хитрого хорошо должен его помнить, тоже, к сожалению. Серебряный ну, призер национального первенства Украины. Но на последнем чемпионате мира в 2013 году до полуфинала дошел Артем Чеботарев, где проиграл ирландцу Джейсону Квигли. Ну и в принципе на данный момент мы можем так сказать, и это будет правдой, что он является лидером сборной в России в весовой категории до 75. Вот он на ваших экранах рост 186 сантиметров, вес 75 и одна опять же тут э -э, если прислушаться, вы слышите, что у нас опять большая разница в росте. Денис Беринчик только что был ниже, да, соперника на 10 сантиметров. наш Митя ниже Чеботарева, опять же по официальному сайту на 11 сантиметров. Ну, ну а, а вот да во всемирной серии бокса у Чеботарева, России. конечно же, нету такого послужного классного, как у Димы Митропанова. Он дебютант в этом году, у него всего две победы, хотя вот первая, первая его бой, конечно, закончился, я думаю, запомнили победой в нокаут против поляков, опять же, в первом раунде. Ну, поляків дуже легко здолала збірна Росії у групі B. там без варіантів насправді було. І ось зараз бачите, як боксери налаштовуються на цей двобій. Цікавий він буде, як не верти. Будемо сподіватися на підсумковий загальний успіх. Не забуваємо, що наразі у зустрічі Росія не ведуть. Перед з рахунком 2-1. Ну є також таке приємне Перед началом боя, который нам надо выигрывать, что как раз вот, э, на последней летней универсиаде Митя стал золотым. Вот, и как раз в четвертьфинале он побил Артема Чеботарева. С общим счетом 2-1. Опять же. Счет говорит о многом: бей в кость, все очень равно. Но вот наша профессура в Ринге, в Москве, Дима Митрофанов, держим кулаки за него. Просто он до, уж пускает кулаки. Да, не надо свои сдерживать. Всегда хладнокровный, спокойный, спокойный Дима Митрофанов начинает свой первый раунд против Артема Чеботарева. Но опять же... И мистом Вин влучает, так и корпус росту, опять же скажем, официальный сайт мирной серии бокса пока не врет. Так, так воно и есть. 11 сантиметров, снова доведется долать эту дистанцию. А, можете бути впевнені, що Митрофанов дещо в іншому стилі розриватиме її на відміну від Берінчика. Так, він десь за рахунок маятника буде хитати опонента і таким чином наближатися до нього. Ну і удар у Митрофанова серйозно насправді. Так, серйозно поставлений удар у Діма Мітрофанови. що найголовніше, він їм здорово пользується мало ударів. Почому професор. Мало ударів от Діма Митрофанова в молоко. Так, нерубак, нерубака він. Він ось людина, яка такий гросмейстер. Ну ось, звернуло увагу, щойно передню рука влучає у Мітрофанова. Ось, ось вона дистанція, ось він зріс. Ось вона різниця. Просто напросив на нього Мітрофанов. Майже не бив Чеботарьов. Мінімальний рух. Зараз, до речі, від. И вот жаба для него богато счет залежит ему, насправда. В принципе, Митя сейчас может закрутить здорово, сделать счет 2-2, который нам сейчас очень нужно, и будет все решаться. У нас в тяжелом весе наш свидетель страны Беларусь Сергей Корнеев. У нас на сегодня представлен. 291. Но до этого еще, конечно, Мити надо поработать в ринге, для того, чтобы сравнять счет. Но мы в Мити верим. Не ну, вичікує чи батарейов це помітно, а він не буде нагадати ситуацію. Він розуміє, що в першу чергу мітрофанов змушений йти вперед, аби дістатися. Тому гратиме, так би мовити, на чистих чи Дістає, Лівий, левий, постоянний! Дістає, дістає спортсінь. Да, Головне з першого раунду. Привет! Измушен, измушен, набагато активнейший, неж за звучи. Прицеватый митрофанов корпусом, так? Е, yeah. дай по корпусу до этого было. Не подпускает, пытается сделать все возможное Чебатырев, чтобы не подпустить. Ну, можно с да. Точнее, Беринчика. Митрофанова Беринчика просто респект за тут бой, который он провел, бился, боролся до последнего. ось так, баш на баш, певним чином. Заходит, так за ліву руку Митрофанов. Весь час через неї намагається атакувати. И есть, есть первый раунд 9-10. Можливо, це і зброя. Так заходити з суперника за спину. Да, в принципі, за... Митрофанов серйозне оружие. Так. Другий, Другий раунд. раунд. Перший виграв Дмитро Митрофанов. І тишина ми там слышимо в Москве. Напряженно. Напряглись. Болельщики. Но багато емоцій не забувай віддали ще в попередньому да, так, поєдинку. Супершоу строїв Бірінчик. Знову по корпусу. Не можна, не можна давати дихати. Все правильно. Все правильно робить Митрофанов. не звернение телеса на загальном плане пометно вся разницы в возрасте, в рук. Классно, просил Митрофанов сейчас. Хотя десь намагается даже не отбить, а отштовхнуть суперника, так, россиянам. Ну, классная работа корпуса. Вот эти норки от Димы Митрофанова, но также мы привыкли их видеть, в принципе, работу. Отличника, будем так говорить, школы бокса. Дай бог, чтобы все складывалось у Митрофанова. В принципе, в карьере. Также хотим напомнить, что в эту пятницу на телеканале «2 плюс 2» прямой эфир «Матч-ответ». Украина-Россия. Атаманы против сборной команды России. В 19.00 в эту пятницу, 4 апреля, решится все. Решится, кто выйдет в полуфинал. Так, дуже буду вас подеваться и на цей вечер. На... Матчову зустріч у Донецьку. У нас тим часом Митрофанов знову влучає. ось ну, вся дистанція його. Ця дистанція його слід працювати на ній поповні. Якщо вже суперник дозволив наблизитись, витиснути максимум так би мовити. Півтори хвилини до завершення раунду. Мітрофанов ховається за блоком наразі. Але і Чеботарьов демонструє на що здати. Ногачок намагався упіймати Митрофанова, ну і дійсно хитає мітрофанов дуже серйозно. Да, не менее тяжелый второй раунд. Вот она работа корпуса Митрофанова, вот его удары через руку. Много в молоко бьет соперник? Ну, через руку проходы, в праве у Митрофанова. Что там у Митрофанова? Сейчас проблемы с ровка. Да, дистанция Чеботарева в этом бое, конечно же, дальняя, да, на вот этом джебе. Настолько дальняя, что он из-за своего кута так и враженный боксовать, тому но выходит. реально, разница душа суттева. Такая же, дороже, суттева и у Тищенко с Корнеев. Ну да, это у нас впереди еще один супербой. Это Евгений Тищенко и Сергей Корнеев. супер тяжелом весе. Ну а пока у нас Дима Митрофанов против Артема Чеботарева. Ребята уже встречались. Митрофанов выиграл. Это было вот в Казани совсем недавно, там, где Митя стал золотым. Ну, очень здорово вот эта работа корпусом от Митрофанова. Хороший второй раунд. Куба, ну, активный и был, был во втором раунде. Не будем забывать, тоже теж досвеченный хлопчина, так, и десь, возможно, он призвичается до Дмитра Митрофанова, но, принаймні, так, стежинки манівцями До його захисту, а точніше саме як його оминути. Він намацав. Ось. Ось. Ой, ну это пятки. Ну це режисери. Але було? Було. Было. Просов Ви Видели і говорили, ми про цю двойку в початку раунду. Два норочка потом. А на навстречу, опять же, не докрутил чуть-чуть кулак. Митрофанов не было. Расстояние было очень маленькое для этого, ну что, только одну атаку увидели. Угу. Вот так. Ривнисть Ривнисть. за очками. Раунд 3 с баром начнется. Опять же, напомним, очень нужна нам эта победа, потому что на данный момент мы проигрываем 2-1. Хасанбой Дусматов, его победа. Поражение Николая Буценко и Дениса Беринчика. 2-1 в пользу русской команды. Да, никто не обещал легкий бой никому из боксеров. Про это говорил нам в включении сегодня, если вы смотрели с самого начала, и Василий Ломаченко. Ну, все разумеют, что такое российская школа бокса. Ну, как на ворту? Жена у них присутняя, а вона дуже схожа на нашу. По сути, это тренируется, да? За одни те самые Особенно зрелые, да, будем так говорить, взрослые тренера. Это вообще одна школа, можем так сказать. Я yeah. Есть, да, слева через руку. На сантиметра два, да, такое впечатление, что опустил Чеботарев эту переднюю свою руку. И снова вот, теперь уже проходит. Чаще Чеботарев намагается ведь повидаты. Але помітно, що ось на цій дистанції він себе не надто комфортно почуває, коли впритул так дихає йому в кадик. Мітрофанов тут же очі потрібно виникають певні проблеми. Розуміється, десь мітрофанов тому не дозволяє супернику занадто далеко від себе відходити десь притримати, десь притиснути, десь повисіти. Снова взлива. Вяжет, вяжет, да. очень здорово вяжет Артем Чеботарев. Снизу пробивает Митрофанов, но тут надо зарабатывать и очки, надо идти вперед и пробивать Диме Митрофанова. Но, опять же, наверное, самый сложный бой у Митрофанова был как раз в полуфинале, опять же, против того Майкла Товареса. Когда, опять же, мы выиграли тогда в Киеве, тоже этот бой сразу вспоминается. Поэтому, потому что, ну, Митя и в этом-то сезоне успел отоварить товариса. Но опять, в этом сезоне он просто разбил соперника. Вот тогда в полуфинале там было очень все жестоко. Поэтому мы знаем, что Дима Митрофанов может вырвать и в пятом раунде. Это я к тому, что сейчас по раундам счет 1-1. Украина, Украина, слышим. Есть наши. Мы уже начинаем, и Трофанов где-то больше в корпус. Побачимо, насколько тяжело на разе. Да движется, и, соперник там, и соперник сблизился так? в этом раунде. Ну, а это, кстати, означает, що десь рахувати товар, что где-то раховать это будет да? Не все удары там пометны. Чистое лицо у Димы Митрофанова. Это самое интересное, вот эта работа, ну тут в ухо досталось Митрофанова. Вот тут посмотрите, как ныряет от руки Митрофанова. Ой, корпуса сразу. Ну, чекаем. Ну куда? Ну ш... Шанов. Но... Так как раз ты знаешь, когда так считают, не сильно и шанов не значит. Четвертый, Четвертый раунд. раунд да, там хоть и проиграет митин Будем так говорить, в один удар, да. Два раунда, ну ждем сейчас включится Дима Митрофанов, хотя ну, нельзя сказать, что он был каким-то инертным первые три раунда. Значит, надо добавлять. Значит, надо намного жестче работать с соперником, раз так считают. Надо убедительнее быть. Ну, и нужно он надо Да Спрошу и умеет червя. это делать Дима. Ну, то, про чем мы говорили. Ось в цих клинчах раховать чистые удары очень важно. Кстати, еще про украинцев. Сегодня во встрече четвертьфинальная также Германия-Казахстан. Принимал участие и наш Сережа Деревянченко. Но ну, и он там 45-50 выиграл своего соперника. Ну и на данный момент номер один в весе 75. Именно украинец Сергей Деревянченко, ну, который выступает за команду из Казахстана. Так, цикаво, было вот, удача его вот так, украинских атаманах. Ну, также очень интересно посмотреть на другие две команды, также четвертьфиналисты. Это в это воскресенье на телеканале 2 плюс 2. Четвертьфинальная встреча также Кубинской школы бокса и американской. Воскресенье, 6 апреля 14.00. Телеканал 2 плюс 2. Мы вас ждем, чтобы насладиться этим вечером бокса. Пока наслаждаемся, но очень сложным, будем так говорить, вечером бокса из Москвы, где команда из России принимает украинских атаманов. В ринге Дмитрий Митрофанов против Арту... Артема Чеботарева. Пока мы проигрываем по версии арбитров. Причем еще э, молоко начинает дальше частейший бита Чеботарев. Ну, значит, скоро будет тяжело дышать. Потому что на встрече там и Митрофанов-то начинает пробивать. Здорово ныряет, чуть-чуть с опущенными руками Митрофанов начинает боксировать. Ну, и опасненько, так скажем, но вот рефери тоже заметил эту работу головой соперника, который выше на 11 сантиметров Митрофанова, оказывается его голова под подбородком. Опять же предупреждаю, что надо держать голову выше, попадает джебом. Мітрофанов обрабатує і бока соперника. Татане Оперкотус в цьому клінічі зайшов. Тут ні. Но з дистанцією все. Все зрозумів. Дітрофанов зрозумів, як її розривати. Чеботиров не знає, як її витримати, тому змушений він битися вухо вухо під в підборідді. Внизу достает Митрофанов. 10 секунд рефери разнимает. Тут попадает опять же слева, но опять же буха, Там навстречу и правой рукой прошел от Митрофанова. Но этот раунд уж... Ну так, Это будьте любезны, посчитайте. Это беззапорочно. Единственное, что пока у нас перерыв между раундами, хочется быстро напомнить, что в следующую пятницу ребята, которые выйдут в ринг против русской команды, это Юзербек Латипов, Павел Ищенко, Тарас Головащенко, Александр Хижняк, Егор Плевака и Тайбрейкер. Матч смерти мы это тоже называем. Это наш Александр Гонзуля. Вот это пятерка, а может и шестерка, ребят, которые, может, придется действительно и Ганзуля выходить в ринг будут отстаивать то, что украинские атаманы имеют право и должны боксировать в полуфинале. Это что касается следующей пятницы. Но тут еще у нас незаконченное дело в Москве. побачим. Ну, Но... да ну ё, ну еще вы рахуете? Ну серьезно, ну за что? Два влучання у раунді 10-9 на користь. Може По повторам там вважають. Ну, у мене таке враження дійсно, що вони звертають увагу так на повтори. А там вже режисери російські. Ну, в принципі, це нормальна практика, насправді. В першу чергу показувати своїх, так? Так, ось це неприємно дуже. Ось це неприємно. Ну и также, так, анонсируя опять же быстренько следующий вечер, который будет в пятницу, как раз Тарас Головашенко встречается с Александром Беспутиным. А так и есть, Беспутин едет в Украину. На Украину. Две минуты. Хотя ты знаешь, наверное, тут что посчитали. Победу Митрофанова тут надо. Нокдаун, нокаут. <реклама> ну но чуть-чуть на ногах перестал работать Митрофанов. Заряжается на этот последний удар. Он понимает, что это его может спасти. Спасти в принципе весь этот бой для Димы Митрофанова, поэтому я так понял, решил... Да и надо заканчивать досрочно. Да и вечер. Чего уже там? Минутка, минутка остается Дима, но надо разочек вклеить соперника здесь. Трудно это сделать. Трудно это сделать, потому что. в принципе, защита, опять же, ничего не можем сказать плохого про параллель, прочий Да, действительно, классно будет. Защита. Знаю, что делать в Рензе, но вот не в много туда пропускал. Ну, ну, не аж. Да, как ну, на 10-9 раундах. Оставляет много вопросов. 30 секунд. 4 четвертого боя. Напомню, 2-1 мы пока проигрываем в Москве. И последние 20 секунд боя Митрофанов Чеботарев. Да, обнимается последние секунды Чеботарев. Также пытается не пускать Митрофанова ни на какую уже позицию. И на расстояние Вообще не может быть. Речи пошел в размену. Вот, кажется первый раз че за весь бой. Так, неприемная ситуация на схватке за раскладается. Дуже неприемная. Диво осталось, не а так. Да и тяжелая в принципе ситуация. Но давайте дождемся решения судей. А до этого привет, мы проигрывали 2-1. Ну, ось пропустил. Таких пропусков, на самом деле, у него было очень много. Но если так говорить, то на речи, называть все своими именами. Два последних раунда, чтобы ты вообще я думал про то, как бы чтобы повысить на Матерфанове. Да, опять же, третий раунд, наверное. Вообще непонятно, как посчитали.

последний раунд дали также В нашей команде. Митрофанов его вырвал, но очень много вопросов у меня к третьему раунду. Первым же опять же была победа за Димой Митрофанов. Да там и четвертый на самом деле был, ну, доволен, так я же не чистым. Ну а мы идем на коротенькую рекламу, не перемыкайтесь.